Мотылек. Я хотел прийти раньше, но боялся, что ты не захочешь меня видеть. Прости, это из-за меня ты здесь. Как ты и предполагал, с апелляцией возникли проблемы. Но у моей жены все прекрасно. Она вышла замуж за моего адвоката. Ну и хер бы с ней тогда. Ах ты, сукин сын. Я думал, ты с катушек съехал. Таков замысел. Ты понимаешь, что все было бы гораздо проще, если бы ты меня сдал? Поверь, я думал об этом. Но я-то знаю, какой ты доходяга.